Стихотворение «Покормите птиц». Александр Яшин. Покормите птиц зимой, пусть со всех концов к вам съедятся, как домой, стайки на крыльцов. Не богаты их корма, горсть зерна нужна, горсть одна и не страстна, будет им зима. И учите птиц в мороз к своему окну, чтоб без песен не пришлось нам встречать весну.